Сегодня у нас 5 апреля. Приехали в Боралдай. Пойдем на ТУРУ. Вон на ТУРУ. Китайский нам, да? Здрасте. Как дела? Что, пойдете наверх? Нет, не пойду. Я пойду закрывать. По речке сначала. Что-то они вообще в облаках там. Дождик, что ли? Да нет, это еще не дождь. Коля, здорово. Здорово. Слушал твой анекдоты, когда нормально научиться рассказывать. Все соленые.